Сейчас мы почитаем книжечку о котятах. Котенок и луна. Никак я ночью не усну. Смотрю все время на луну. Ну, у кого узнать бы мне, живут ли мыши на луне? Кошка и коньки. На коньках я мчусь, как птица. Кошка грустно смотрит вслед. Тоже хочет прокатиться, но коньков у кошки нет. Кошка и картошка. Научить хотели кошку есть вареную картошку. Что ж, картошка так картошка, весело сказала кошка. Только дайте мне котлету, чтоб заесть невкусность эту. Нарисованный котенок. В нашем доме жил котенок. Был он желтый, как цыпленок. Он любил горох и кашу, семечки и простоквашу. В супермаркет со щенком он ходил за молоком. С воробьем играл он в шашки, поливал в саду ромашки. Он к мышам ходил на бал, вместе с ними танцевал. Это я его придумал, а потом нарисовал. Котенок-акробат. По карнизам и по крыше я как по земле хожу. Что увижу, что услышу, маме кошке расскажу. Котенок и щенок. Котенок. Щенок на котенка лает. За что-то его ругает. Котенок сидит на крыше и делает вид, что не слышит. Нет. Пока.